продолжаем свое путешествие по морю товаров для рыбалки на канале Капитан Юэй. Штурвал в надежных руках нашего кормчего Маргариты. А наш курс будет прокладывать штурман Анатолий. К примеру, вдруг оказывается, что американский Pontiac Le Man, корейский Deo Racer и немецкий Opel Kadett – это один и тот же автомобиль. Или применительно к рыболовной теме Spro Blue Arc оказывается подозрительно похожий на Райоби Эксе. Так как катушки производства компании Райоби еще только движутся к нам на обзор, то сегодня мы поговорим о модели от голландского производителя. А начнем мы с традиционной и о ней расскажет наш эксперт Маргарита. Спокойное сочетание разной степени оттенков золотистого создает ощущение добротности. Довольно толстое и короткое тело производит впечатление мощности и запаса прочности. Формообразующие линии местами плавные, а местами резкие, как на вырезках на лапке ротора. Ажурность этих деталей дает иллюзию легкости, но на самом деле агрегат довольно тяжелый. В целом имиджевая оценка 4,5 балла. Дополнительный вес катушки придает алюминиевый корпус. Он намного тяжелее пластмассового, но зато спокойно переносит все трудности транспортировки. Также в металлическом корпусе намного проще сформировать соосные отверстия под разные вращающиеся детали. Рукоятка тоже откована из крылатого металла. Из него же сделаны обе шпули, входящие в комплект поставки катушки. Массивный наплыв на дужке ротора прячет под собой крошечный ролик узла укладки лески. Возможно, тот стесняется отсутствия износоустойчивого покрытия. В то же время нитрит титана обильно нанесен и на бортик шпули, и на душку ротора, на которой необходимость в его присутствия, мягко говоря, сомнительная. Обрезиненный кноп не порадовал ни формой, не размером. Единственный его плюс, что он удобно ложится в руку. Подытоживая вышесказанное выносим вердикт. Оценка за внешние особенности конструкции 4 балла. А теперь давайте вернемся к вопросу веса. К нам на испытание прибыла самая маленькая модель серии Blue Arc э, в размере 1000 по Шиману. Ее вес составляет 276 граммов. Это многовато для катушки, основное предназначение которой – спинговая ловля с приманками сверхлегкого класса. Вес аналогичных агрегатов в алюминиевом корпусе, как правило, ниже. Поэтому оценка снова 4 балла. Внутренности испытуемой катушки также вызывают особый интерес. Заявленные изготовителем 6 шариков подшипников расположились в таких местах. Два на ведущей оси главной пары, один на ведомом валу, один в ролике узла укладки лески и еще один в шпуле. Последний гуляет неизвестно где. В ходе частичной разборки, которую мы не будем здесь повторять для экономии времени, нами установлено, что беглец не скрывается ни в ролике лесоукладывателя, ни на оси паразитной шестерни. Детали корпуса катушки подогнаны очень плотно. Рукоятка не только вставляется внутрь оси ведущей шестерни, но и охватывает ее шестигранником чуть большего размера. Люфты умеренные. Ход плавный, без звукового сопровождения. Качество сборки агрегатов Blue Arc очень достойное. Если бы не проблема с количеством шариков подшипников, оценка была бы максимальная. А так только 4 балла. Намоточный стенд уже ждет испытуемого. Качество укладки лески очень неплохое, и мы решительно оцениваем результат в 4 с плюсом. Мы знакомимся с самым маленьким агрегатом серии, но модельный ряд намного шире. Он охватывает модели с размером шпули от 1 до 4 тысяч пошимана. Стихия катушек Blue Ark, спиннинговая ловля в самых разнообразных ее проявлениях. Радует наличие запасной алюминиевой шпули, на которую вы сможете намотать плетеный шнур другого диаметра или же флюорокарбон. Различные условия лова могут выдвигать разные требования к материалу основной лески. В комплект катушки, кроме ее самой и запасной шпули, также входит короткий мануал на разных языках и полиэтиленовый кулечек. В итоге 4 балла за соответствие своему рыболовному предназначению и еще полбалла за наличие дополнительной шпули. 25 баллов – очень хороший результат для одной из вариаций на тему катушек Райоби. В некотором смысле реплика превосходит оригинал. Надеюсь, она при этом не потеряет знаменитую неубиваемость Райоби Эксия. А сейчас просто закройте глаза и слушайте мой голос. Подписывайтесь на наш канал, и если вам понравился какой-либо ролик, ставьте под ним лайк, нам будет очень приятна ваша оценка. Если же у вас заинтересовали какие-либо детали или появились вопросы, обязательно оставляйте их в комментариях, мы постараемся ответить. А теперь я сосчитаю до пяти, и вы проснетесь. Один, два, три, пять.